Лишаємося на сцені, шановні. Зараз відбудеться те, про що, мабуть, знають лише одиниці. Я набачу на цю сцену для переможців, для нагородження, для молодих виконавців. Тож вас вітає студія весільного декора номер 1 Лауреат премії Золотий копідон 2011. СВ декор від Світлани Сіленко. Я рада поздравить всех журналистов и приветствовать столь замечательную пару на этом замечательном месте влюбленных. Поэтому проходите в центр. Мы вас поздравляем. Это вам шампанское влюбленных. Наш подарочный сертификат и символические слова о любви. Дорогие влюбленные. Я рада приветствовать вас на торжественной церемонии, посвященной прекрасному чувству любви. Вы приняли важное ответственное решение создать семью, объединив сердца и судьбы. И сегодня в вашей жизни торжественный день, день, в который весь мир услышит, как бьются ваши сердца в унисон и как сильны ваши чувства. Держась за руку, вы чувствуете сердце друг друга смотря в глаза, вы видите счастье. Вы — половинки одного целого. Вас объединяет одно дыхание на двоих. Одно молчание, прикосновение, обещание. Любить — это прежде всего отдавать. Любить — это нести ответственность за счастье любимого человека. Любить — это каждое утро, просыпаясь, Видите улыбку. Такую родную, такую счастливую, ради которой готов отдать все. Любите друг друга, берегите друг друга. И путь, который предстоит вам пройти вместе, пусть озаряется ярким солнцем, любовью и радостью. И главное, не верьте никогда, что будто все проходит и уходит. Да, звезды меркнут, но одна звезда по имени Любовь всегда-всегда Обязана гореть на небосводе. Знак торжественного события прошу скрипить. Его поцелуем любви. Нет, нет. Хочу... Подождите, это не поцелуй, так это разминка. Ну и зал, пожалуйста. Только. Что уж ущерб о чистуще? Горько! Нет, это еще раз. И три-четыре. Горько! Горько! Молодцы, поздравляю. Ну, а я хочу пояснить, дружочки, что это была невеличкая репетиция, потому что... Що... Генеральная репетиция. Генеральная репетиция, потому что наши выконавцы 29 червня действительно почуют эти слова, уже маючи на руках свидетельство про одружение. Тож, ваши опыты... Образ...

Ще більше членів і всю жителів театру, тим популярні. А усі фотографи зараз мають фотографію щасливі обличчя наших сьогоднішніх учасників нашого концерту. І не даремно я прошу це зробити фотографам, тому що зараз буде пісня про фотографів та для фотографів. Ми на цю сцену Лората міжнародних конкурсів соліста Академічного театру музичної комедії Олексія Галинського. Зустрічайте!

Отчаянный смесь, отчаянный лук. Сами цепи потом, ахахаха. Чик-ча-ку-пик, На нем высылили строк. I'm <laughs>

Zdravstvujem s pradnjeg Hvala Zdravstvujem s pradnjeg Hvala Шановні друзі, ну, а наш концерт ми продовжуємо. И зараз я с великою радістю вітаю на сцене, лауреата міжнародних конкурсів. Першу вице-пані слабоженщина 2008. Душі... Для пончика пончик иду для тебя снимать в першу вице-пані слабоженщина. Это пончик уздордома.